Привет, Арми! Добро пожаловать на Тэхён и Чонгук, ваш ежедневный источник моментов Тэхёна и Чонгука. Не забудьте поставить лайк, прокомментировать и подписаться, чтобы получать больше новостей. Поехали! Никто не был готов к этому, даже Чонгук. Когда Ви вышел вперед и сделал это, вся толпа замолчала, и то, что произошло дальше, заставило всех плакать. Камеры работали, но даже они не смогли запечатлеть всю полноту эмоций, которые вот-вот должны были случиться. Ви вышел на сцену, спокойный, невозмутимый, и все же в его глазах было что-то другое. Он глубоко вздохнул, посмотрел в сторону Чонгука, и на долю секунды показалось, что время замерло. Никто в зале не произнес ни слова. Привет, Арми, и добро пожаловать на Тэхён и Чонгук, ваш ежедневный источник моментов Тэхёна и Чонгука. Не забудьте поставить лайк, прокомментировать и подписаться, чтобы получать больше новостей. Поехали! Никто не был готов к этому, даже Чонгук. Когда Ви вышел вперед и сделал это, вся толпа замолкла, и то, что произошло дальше, заставило всех плакать. Камеры работали, но даже они не смогли запечатлеть всю полноту эмоций, которые вот-вот должны были случиться. Ви вышел на сцену. Спокойный, невозмутимый, и все же в его глазах было что-то другое. Он глубоко вздохнул, посмотрел в сторону Чонгука, и на долю секунды показалось, что время замерло. Никто в зале не произнес ни слова, никто даже не осмелился моргнуть. Улыбка Чонгука медленно угасла, сменившись взглядом, который говорил обо всем. Замешательство, боль, неверие. И тут Ви сделал то, чего не ожидал ни один Арми. Он протянул руку, его голос дрожал и произнес слова, которые навсегда останутся в сердцах фанатов. Атмосфера изменилась. Это уже было не просто очередное выступление. Это было личное, это было искреннее, это было по-настоящему. Реакция Чонгука была чистой эмоцией. Он даже не пытался сдерживаться. Можно было видеть, как его глаза блестят, губы дрожат, словно он боролся, чтобы сохранить самообладание. Но связь между ними, это братство, была слишком сильна, чтобы ее скрывать. И в тот момент мир увидел не айдолов BTS, а две души, говорившие что-то такое, что слова никогда не смогут полностью выразить. Это было похоже на прощание, окутанное любовью. Один фанат сказал потом в Твиттер. Голос Ви дрожал на последних словах. Арена погрузилась в полную тишину. Все звуки, крики, свет, шум просто исчезли. Были только Ви и Чонгук. Чонгук пытался улыбнуться. Он пытался сохранить самообладание, быть сильным, как он всегда делает. Но в тот момент, когда Ви посмотрел ему прямо в глаза, все сломалось. Его челюсть сжалась, его грудь резко поднялась, и тут это случилось. Одна единственная слеза скатилась по его щеке. Фанаты ахнули. Камеры приблизились, и можно было почувствовать, как боль распространяется по всему залу. Чонгук быстро вытер лицо, делая вид, что ничего не произошло, но все поняли. Боль, ностальгия, воспоминания – все это было там, написано на его лице. Ви тоже выглядел потрясенным. Он дал слабую улыбку, той горько-сладкой улыбкой, словно говоря: «Все в порядке, я понимаю». Это не было по сценарию, это не было частью выступления, это была настоящая эмоция, разворачивающаяся в прямом эфире, искренне и без фильтров. На мгновение Чонгук шагнул ближе, почти как будто хотел что-то сказать, но не сказал. Он просто посмотрел на Ви, глаза блестя, сердце тяжело, и улыбнулся сквозь слезы. Один этот взгляд между ними сказал больше, чем любая песня. Один фанат написал позже в Твиттер: «Когда выступление закончилось, свет погас, но напряжение не спало». Фанаты заметили, как Ви подошел ближе к Чонгуку. Не для камер, не для шоу, а для чего-то настоящего. Они наклонились друг к другу всего на секунду. Микрофоны этого не уловили, но каждый фанат, наблюдавший за этим, почувствовал этот момент. И тут Ви что-то прошептал. Всего несколько тихих слов. Сначала никто не знал, что он сказал, но Арми, будучи Арми, пересмотрели этот клип кадр за кадром, считывая по губам каждый слог. И когда они это поняли, интернет взорвался. «Ты хорошо поработал, Чонгук. Я горжусь тобой». Это были те самые слова, простые, но наполненные годами смысла, общих мечт, борьбы, смеха и молчаливого понимания. Чонгук замер. Его глаза расширились на одно мгновение, а затем выражение его лица смягчилось. Его губы задрожали, и он лишь один раз кивнул, словно эта короткая фраза значила для него весь мир. Ви нежно похлопал Чонгука по плечу, прежде чем отвернуться.
И в этот момент улыбка Чонгука полностью исчезла. Он опустил голову, закрыв лицо рукой. Не как айдол, а как брат, который почувствовал тяжесть чего-то завершающегося. «Этот шепот меня уничтожил», — написал один фанат. Казалось, мы наблюдаем конец истории, которую любили годами. В течение нескольких часов этот короткий клип, где Ви шепчет Чонгуку, разлетелся по всем мыслимым социальным платформам — TikTok, X, Instagram. Все было наводнено одним и тем же вопросом. Что сказал Ви? Фанаты со всех уголков мира начали расшифровывать кадры, делясь замедленными версиями с подписями вроде «Посмотрите на глаза Чонгука прямо здесь, вы можете увидеть боль». Хэштеги «Тэхюк момент», «Вы и Чонгук» и «Он сказал, ты молодец» вышли в мировые тренды менее чем за час. Даже корейские СМИ подхватили это, назвав это самым эмоциональным взаимодействием BTS за последние годы. Журналисты пересматривали клип во время прямых трансляций, анализируя каждую деталь: прикосновение к плечу Чонгука, слезу, которая скатилась, как только Вет вернулся, тишину, которая последовала. Но что действительно разбило всем сердца, так это последующая реакция Чонгука. Кадры за кулисами позже показали, как он тихо сидит, опустив голову, пока Став пытался его утешить. Он слабо улыбался, но это был не тот сияющий Чонгук, которого знали армии. Это была более мягкая, более уязвимая сторона. Можно было сказать, что он многое держал внутри. Один сотрудник по сообщениям сказал, что он был грустен не из-за ухода Ви. Это было что-то более глубокое, что-то, что понимали только они вдвоем. Фандом не мог перестать говорить об этом. Некоторые говорили, что это похоже на закрытие главы в их дружбе, в то время как другие считали, что это знаменует новое начало, молчаливое обещание, что даже если они пойдут разными путями, их связь никогда не ослабнет. Как идеально выразился один фанат, этот шепот был не только для Чонгука, он был для всех нас, кто наблюдал, как они растут, смеются и сражаются бок о бок годами. Ту ночь, спустя долгое время после окончания выступления и отключения камер, Чонгук хранил молчание в социальных сетях. Ни постов, ни прямых эфиров, ничего. Фанаты волновались. Он улыбался во время выхода на бис, но все знали, что эта улыбка не настоящая. Это та улыбка, которую носишь, когда сердце слишком тяжело, чтобы говорить. Затем, спустя несколько часов, в 2 часа 13 минут ночи, время, которое знают армии имеет глубокий смысл, Чонгук внезапно опубликовал одно единственное сообщение на Вьеверс. Ни фото, ни объяснений, всего несколько простых слов. «Ты знаешь меня лучше всего. Спасибо, Хён». Вот и все. Но фанаты знали, они почувствовали это. Это было адресовано Ви. В течение нескольких минут раздел комментариев взорвался. Тысячи плачущих эмоджи, разбитых сердец и армии пишущих сообщения вроде «Это похоже на конец чего-то прекрасного» или «Почему так больно?». Даже Ви ответил несколько часов спустя, тихо поставив лайк под постом, не говоря ни слова. Этот крошечный жест говорил громче, чем любое заявление. Это было подтверждение, молчаливый разговор между двумя душами, которым слова больше не были нужны. Затем наступила часть, которая полностью сокрушила всех. Чонгук вышел в прямой эфир на следующий день. Сидя в тускло освещенной комнате, он улыбнулся в камеру. Его голос был спокойным, но отстраненным. И когда фанаты спросили о Ви, он сделал паузу, посмотрел вниз и сказал: «Некоторые вещи не нужно говорить, верно? Он знает». Эта фраза «он знает» стала трендовой по всему интернету. Фанаты пересматривали ее снова и снова, не в силах перестать плакать. Потому что за этими двумя словами скрывался океан эмоций, благодарности, любви и, возможно, тихого прощания. «Казалось, он отпускает», — написал один армия, но самым красивым, уважительным образом. В ту ночь фандом осознал нечто. Речь шла не просто о шепоте на сцене или посте. Речь шла о двух братьях, которые прошли вместе через огонь и теперь стояли на пороге новой главы. Проходили дни, интернет все еще гудел от теорий, эдитов и слез, но Ви, как всегда, хранил молчание. Ни длинных подписей, ни интервью, только тишина. Пока однажды ночью из ниоткуда он не опубликовал неожиданный пост, короткий клип из студии. Сначала это казалось обычным. Ви мягко напевает под тусклым светом, в наушниках погруженный в свой мир. Но тут армии заметили что-то.
Мелодия была не новой, она была знакомой. Та же самая мелодия, которую он однажды играл во время позднего ночного прямого эфира с Чонгуком много лет назад. И когда фанаты прислушались, они уловили слова: «Даже когда свет гаснет, я найду тебя в каждой песне». Эта одна строчка сокрушила всех. Это была не просто музыка, это было сообщение. Его сообщение Чонгуку. Социальные сети взорвались. Фанаты связали текст песни с постом Чонгука «Ты знаешь меня лучше, чем кто-либо». Время, мелодия, эмоции – все совпало слишком идеально, чтобы быть совпадением. Это было так, словно Ви отвечал ему через музыку. Единственный язык, на котором они оба свободно говорили, когда слов было недостаточно, написал один фанат. Ви не ответил комментарием, он ответил песней. Вот насколько глубока их связь. Чонгук замер. Он узнал слова. Они были почти идентичны тем, что он написал несколько месяцев назад в своем блокноте. Это было так, словно Ви нашел способ закончить предложение, которое он никогда не произносил. За кулисами концерта Чонгук закончил песню и стоял в тишине, позволяя последней ноте задержаться. Он посмотрел на море огней и прошептал: «Тому, кто никогда не уходил». Толпа взорвалась криками, не осознавая более глубокого смысла этих слов. Ви пересматривал видео снова и снова, его глаза смягчались каждый раз. Он не написал Чонгуку в ту ночь. Ему это не было нужно. Некоторые сообщения не требуют ответа, их просто нужно почувствовать. На следующее утро, когда Чонгук проверил свой телефон, он обнаружил одно единственное сообщение. «Ви, я услышал. Это прекрасно, спасибо». Чонгук улыбнулся, той улыбкой, которая несет в себе и продость, и тоску. Ви медленно напечатал в ответ: «Чонгук, я написал ее не один. Ты был в каждой строчке». На мгновение они оба сидели в тишине, находясь за километры друг от друга, но будучи ближе, чем когда-либо. Ни камер, ни сцены, ни толпы. Только два сердца, которые прошли через один и тот же шторм и все же нашли друг друга через музыку. Их история была не о прощаниях, она была о такой связи, которую не может разорвать время. Связи, которая продолжает жить в каждой мелодии, которую они создают, и в каждом сердце, которое слушает. Потому что некоторые прощания не должны заканчивать историю. Они всего лишь паузы, прежде чем музыка зазвучит снова. День, когда они наконец встретились, снова наступил тихо. Ни камер, ни света прожекторов, ни фанатов, ожидающих снаружи. Только два человека, которые разделили годы музыки, смеха и молчаливого понимания. Был дождливый день в Сеуле. Звук капель, бьющихся о стекло, смешивался с тихим гулом города за окном. Чонгук стоял у входа в кафе, его голова была опущена, руки спрятаны в карманы куртки. Он пришел раньше, может быть, по привычке, или, может быть, потому что его сердце ждало намного дольше, чем показывали часы. Дверь открылась, и вошел Ви. Ни громких жестов, ни драматической музыки, только мягкая улыбка и такой зрительный контакт, который мгновенно вернул все на свои места. «Хён», — тихо сказал Чонгук. Ви усмехнулся. «Ты все еще зовешь меня так?» Они оба рассмеялись, настоящий смех, тот, который звучал как дом. Напряжение, которое нарастало месяцами, растаяло, когда они сели. Некоторое время в воздухе был наполнен невысказанными словами. Они не говорили о музыке и славе, они говорили об обычных вещах, еде, по которой скучали, шоу, которые смотрели, и о том, как странно ощущать, что есть наконец-то время для себя. Это было просто,
но это значило все. Затем Чингук достал из сумки маленькую флешку. Он положил ее на стол. «Это моя следующая песня», — сказал он. «Но я хочу, чтобы ты услышал ее первым». Ви посмотрел на него, удивленный. «Я?» Чингук кивнул. «Она о той ночи, об обещании, которое мы дали». Ви сначала ничего не сказал. Он просто улыбнулся и взял флешку, держа ее осторожно, как нечто хрупкое. «Я послушаю ее сегодня вечером», — мягко сказал он. На улице дождь начал стихать. Солнечный свет пробился сквозь облака, отражаясь от мокрых улиц, тихое напоминание о том, что даже после шторма всегда возвращается свет. Перед тем, как уйти, Ви посмотрел на Чингука и сказал: «Знаешь ту песню, которую ты пел на своем концерте? Она нашла меня, когда я больше всего в ней нуждался». Чингук улыбнулся, глаза блестели. «Мы всегда так делали друг для друга, верно? Находили друг друга через музыку». Они встали, обнялись в последний раз, не как прощание, а как круг, который наконец замкнулся. Молчаливое обещание, обновленное. Когда они разошлись по тихой улице, оба знали, что это не конец чего-либо. Это было начало чего-то нового. Новой эры, построенной на той же связи, которая вела их с самого начала. И где-то глубоко в своих сердцах они оба прошептали одну и ту же мысль. Мы сдержали наши обещания. Время шло вперед, как и всегда. Сменились времена года, заполнились графики, и мир продолжал вращаться. Но для Ви и Чингука что-то неуловимо изменилось. Их пути больше не были параллельными. Они снова начали пересекаться. Естественно, тихо, красиво. Спустя месяцы после их воссоединения появилась новость о том, что участники снова соберутся. Не для концерта, не для шоу, а для чего-то более значимого – проекта воссоединения. Песню, написанную и спродюсированную самими участниками, посвященную армии. Когда Чингук прибыл в студию, он нашел Ви уже там, сидящим за пианино. Момент показался странно знакомым, словно возвращение домой после долгого путешествия. Ви поднял глаза и улыбнулся, похлопав по сиденью рядом с собой. «Готов начать снова?» – спросил он. Чингук кивнул. «Всегда». После этого им не потребовалось много слов. Музыка заполнила тишину, неся все эмоции, которые они когда-то оставили невысказанными. Каждая нота, каждая строчка казались частью их истории. Боль прощания, тихие ночи в разлуке, сообщения, обещания, а теперь и покой от того, что они снова нашли друг друга. Голос Ви слился с голосом Чингука в идеальной гармонии, мягкой, но сильной. Когда они достигли припева, произошло нечто необъяснимое. Та самая искра, которая впервые связала их много лет назад, разгорелась вновь. Это была не просто ностальгия, это было понимание, рост, исцеление. Когда финальный аккорд затих, не было ни аплодисментов, ни криков, только тишина. Та тишина, которая хранит эмоции слишком глубокие для слов. Они посмотрели друг на друга, и Ви мягко сказал: «На этот раз давай не будем прощаться». Чингук улыбнулся, уголки его глаз сморщились. «Нам не придется. Мы никогда по-прежнему этого не делали». За пределами студии садилось солнце, отбрасывая золотистый свет сквозь взглянные окна. Мир не подозревал о том, что только что произошло внутри. Две души воссоединились через музыку, выполняя обещания, данные под слезами и дождем. Когда песня была выпущена через несколько недель, армию по всему миру почувствовали это, даже не зная всей истории. Мелодия несла тепло, слова шептали правду, а голоса, переплетенные, рассказывали историю двух сердец, которые отказались отпускать. Фанаты назвали ее песней прощания. Она стала больше, чем просто заглавный трек. Это было напоминание о том, что никакое расстояние, никакая тишина и никакое время не смогут разорвать связь между ними. И где-то в тихий момент после релиза Ви и Чингук снова послушали ее вместе. Ни слов, ни слез, только улыбки, потому что они оба знали, что каждая нота, каждый вздох, каждая секунда этой песни было доказательством того, во что они всегда верили. Прощание лишь временно. Настоящие связи никогда не угасают. Последующие годы были более тихими, но наполненными более глубоким смыслом. Каждый участник BTS нашел свой собственный ритм в жизни, следуя сольными путями, развиваясь как артисты и как личности. Но каждый раз, когда где-то в мире упоминалось название группы или играла одна из их песен,
возвращалось это тепло. Это была не просто ностальгия. Это было напоминание о том, что то, что они построили вместе, стало вечным. Для Ви и Чингука их связь осталась не тронута ни расстоянием, ни славой. Иногда они неожиданно появлялись вместе, небольшое камео на прямых эфирах друг друга, общий смех, пойманный камерой фаната, нежный взгляд, которым обменялись на мероприятии. И каждый раз мир словно останавливался, вспоминая то обещание, данное много лет назад. В одном интервью Ви спросили о песне прощания. Он улыбнулся, прежде чем ответить. «Это было не просто песня», — мягко сказал он. «Это было то, что нам нужно было сказать друг другу и всем, кто верил в нас». Позже Чингука спросили об этом же. Его ответ был простым. «Некоторые песни поешь один раз, а другие продолжаешь петь в своем сердце вечно». За кулисами они все еще делились идеями, мелодиями и тихими моментами, которые понимали только они. Не было громких заявлений, не было срежиссированных эмоций, только та связь, которая не нуждается в объяснениях. Однажды вечером, во время ужина по случаю воссоединения со всеми участниками, Ви оглянулся стол, полный смеха, шума, света, затем его взгляд встретился со взглядом Чингука. Слова не были сказаны, но взгляд сказал все. Мы исправились. И пока вечер продолжался, наполненный воспоминаниями и историями, стало ясно, что BTS никогда не были о славе или внимании. Они были о людях, о сердцах, которые нашли друг друга и решили оставаться на связи, независимо от того, куда заведет их жизнь. Когда группа наконец исполнила песню «Прощение вместе» много лет спустя, под мягким светом и нежным дождем, момент показался вечным. Голос Чингука слегка дрогнул на последней строчке, и Ви, стоявший рядом с ним, положил ему руку на плечо. Вместе они закончили песню не как айдолы, не как легенды, а как братья, прошедшие бури и все же нашедшие домой.